Всем привет, мои уважаемые земляшки! Как вы видите, мне заметно полегчало. Я восстановил барьер, и земля полностью защищена. Но я давно не слышал новостей про Ходилкина. Надеюсь, он не создал оружие еще мощнее, поэтому я не отдыхаю и разрабатываю наимощнейшее оружие, которое будет превосходить все его кончинаторы и спермодроны вместе взятых. Орудие уничтожит эту базу в ебучий прах и пух. Скоро ему пизда. Земляшки, спите спокойно, а еще мне хочется показать вам крутой телеграм-канал, ссылка на него в описании. Перейдите и подпишитесь, пожалуйста. Прощайте, родные.